Всем привет! Вы на канале Фокусы гитары, с вами Виктория Лис. Сегодня мы поговорим о том, что нашу гитару надо чистить. И вот я сейчас взяла свой инструмент, хотела что-то сыграть, и я понимаю, что моя гитара звучит не так, как я бы хотела, чтобы она звучала. Уже тянусь, уже показываю. Так как у меня гитара классическая, шестиструнная, струны на ней нейлоновые, соответственно, тут можно сделать следующее. Есть, конечно, специальные препараты для очистки струн, но можно воспользоваться своими любимыми духами. У меня есть такой аромат, который, в принципе, мне приятен, потому что если вы будете использовать какой-то, который вам не понравится, а вам надо будет его нюхать, в общем, лучше воспользоваться тем, который нравится. Вот беру обычную ватку, напшикала немножечко. Что я теперь делаю? Ваткой обволакиваю струну, обвернула, вот. И если я вот так оставлю, будет звук, как у скрипки. Раздражает. Чтоб не раздражало, вот, просто беру и струны прижимаю рукой и начинаю водить. Все, этого противного звука нет. Оп, перехватила. Струнку протерла. Что мы видим? Есть. Ну, то же самое делаю со второй струной. Ох, красота. С третьей струной на самом деле это нормально, потому что гитары стоят не всегда в чехле. Пыль, как в нормальной нашей обстановке, ее никто не отменял, она летит с космоса, если кто не знал. Вот. Соответственно, когда мы делаем такую процедуру со струнами, ваша гитара уже начинает звучать по-другому. И сейчас мы с вами в этом убедимся. Вот моя ватка, крайний раз я где-то, ну, может быть, неделю назад чистила. Вот. Сразу оговорюсь, если у вас гитара с железными струнами, такой способ вам не подойдет, вам нужен обязательно специальный спрей. Поэтому для всех моих гитар с железными струнами я использую, ну, вот этот. Вот. Не обязательно прям его, ну, просто он тоже хороший. И все, и вы слышите совершенно другое звучание вашего инструмента. Приятного пользования. Друзья, делая эти видео, я очень надеюсь, что я приношу пользу. Но я пользу могу приносить больше, если вы будете задавать интересующие вас вопросы, оставлять комментарии, а может быть какие-то предложения напишите. И может тогда следующее видео, оно будет именно по вашей инициативе и решит именно какую-то вашу задачу, которая вас волнует на данный момент. И, конечно же, я буду рада вашей поддержке. А еще канал можно поддержать вот так. Спасибо большое за внимание. Увидимся в следующем видео.